Дорогие украинцы, дорогие родители, дорогая жена, родители, близкие, знакомые, шире украинцы. Поздравляю вас с наступающими праздниками Святого Миколая, Резвом Христовым, Новым Роком. Прежде всего хочу пожелать мирного неба над головой. Желаю всем скорого окончания войны. Чтобы у вас был достаток во всем, чтобы в семье все ладилось. Чтобы мы скорее встретились за одним столом все вместе. Я бы тоже хотел встретить этот праздник в кругу своей семьи. К сожалению, я Новый год не могу отпраздновать дома, потому что нахожусь в российском плену. Я не могу отметить его ни с женкой, ни с детьми, ни с мамой. Хоча у меня был такой шанс, я нахожусь в списках на обмен. Меня подали списки на обмен. В списках на обмен я есть. На меня затолканные списки. Я нахожусь в списке на обмен пленных. Я знаю, что я нахожусь в списках на обмен. Поможете, пожалуйста, чтобы ну, нас обменяли? Прошу вас помочь мне вернуться на родину и отмечать праздники дома с семьей. Поэтому кто как может помогите, посодействуйте, прошу абсолютно любую разгласку этому, чтобы как можно больше шумихи вокруг этого было, чтобы они пошли на обмен и верните нас домой, помогите нам вернуться домой, поверните меня до дома, прошу вас помочь мне вернуться домой, верните нас до домой и верните нас домой. Еще раз с новым годом. Верните нас домой.